Когда священник показывает подозрительную видеозапись, сделанную его настоятелем, он с удивлением обнаруживает, что камера следит за каждым его шагом внутри церкви. Но правда о том, что он делал с молодой монахиней, шокирует всех. Отец Георгий с трудом мог вспомнить, когда в последний раз ему было так грустно. Он посвятил свою жизнь приходу и своей вере. Но то, что случилось с этим уважаемым учреждением, наложило неизгладимый отпечаток на имидж его веры и священства. Маленький городок, в котором он провел последний год, руководя и любя его, стал мишенью для краж со взломом, которые не обошли стороной даже церковь. Когда он обнаружил, что преступники украли все пожертвования из дома викария, отец Джордж решил установить в здании несколько камер видеонаблюдения. Он хотел защитить деньги, которые будут пожертвованы менее удачливым членам общины, но также защитить монахинь и священников, которые жили и работали в церкви. К счастью, отец Джордж знал человека по имени Фрэнк Мурильо, который работал в охранной компании. Мурильо проделал тщательную и незаметную работу, и отец Джордж наконец-то снова почувствовал себя в безопасности в Доме Господнем. Однако он решил не рассказывать своим коллегам-священникам и монахиням о камерах внутри церкви и поделился только тем, что установил одно устройство в доме викария, чтобы следить за их вещами. Он не хотел, чтобы они чувствовали, что за ними наблюдают, пока они молятся или находят утешение в присутствии Господа, и поскольку видеозапись можно было бы просмотреть только в случае очередной кражи со взломом, он счел излишним упоминать, что там вообще были камеры. Все они, казалось, были рады этой новости. Среди самых благодарных был молодой священник по имени Эмилио. Отец Джордж старался не выказывать своих предпочтений, но с того момента, как они встретились, он почувствовал особую привязанность к этому молодому человеку. Возможно, это было потому, что он увидел в Эмилио так много от себя. Его сочетание вечного оптимизма с неукротимым диким духом было сложной задачей для формирования профиля священника, но он видел, что мальчик горит желанием учиться и служить обществу, и, возможно, однажды у него это получится. Отец Георгий проработал в этом приходе всю свою жизнь и поклялся оставаться там служителем до самой своей смерти. Но силы его были на исходе, и он знал, что должен подготовить кого-то, кто займет его место. Община нуждалась в новой крови, и даже старый священник понимал, что молодому поколению нужен новый подход к вере. С уменьшением числа людей, посещающих службы, борьба между жизнью в вере и мирскими удовольствиями никогда не была более реальной, чем в настоящее время. И прямо сейчас Эмилио казался идеальным кандидатом на то, чтобы заменить его и бросить вызов, в котором нуждалась их паства. Приезд Эмилио совпал с прибытием группы новых монахинь. Среди них была красивая девушка по имени Элиза. Отец Джордж почувствовал сильное желание защитить эту девушку еще до того, как узнал что-либо о ее истории. Элизе потребовалось немало времени, чтобы завоевать хоть какое-то доверие, но в конце концов она доверилась ему. За яркими глазами и застенчивой улыбкой скрывалась девочка, выросшая в жестокой семье. Ее отец был суровым человеком, который очень мало понимал в той роли, которую он должен был играть как в своем браке, так и в жизни своих детей. Атмосфера дома характеризовалась гневом, направленным на любого человека, оказавшегося у него на пути. Мать Элизы принимала на себя основной удар его гнева до того дня, когда собрала чемодан и просто растворилась в воздухе. После смерти матери Элиза стала объектом гнева и неодобрения своего отца. Хотя предполагалось, что она будет беззаботной молодой девушкой, ей приходилось вести домашнее хозяйство и присматривать за своими младшими братьями и сестрами. Но когда ее отец просто перестал появляться дома после своих рабочих будней, группа социальных работников постучалась в ее дверь и поместила ее, а также ее братьев и сестер в приемную семью. Учитывая существенную разницу в возрасте между ними,
она в конечном итоге покинула систему раньше них. Она была совсем одна, и некому было защитить или направить ее. Элиза стала бы классическим примером бунтующего подростка, если бы не своевременное вмешательство школьной учительницы по имени мисс Лиззи. Эта женщина взяла ее под свое крыло и пригласила в церковь. Хотя ее приемная семья делала все возможное, чтобы удовлетворить физические потребности девочки, у них не было возможности справиться с ее эмоциональным миром и разбитым сердцем. Мисс Лиззи, с другой стороны, стала надежным убежищем от мировых бурь. Мисс Лиззи никогда не была замужем и была очень предана своей вере. Вот именно ее любовь к церкви и музыке для богослужений посеяла семена решения Элизы стать монахиней. Она очень мало доверяла мужчинам, но каким-то образом ей удалось построить отношения со своим создателем. Отец Джордж был первым мужчиной, в котором Элиза нашла хоть какую-то отцовскую фигуру. Поскольку этот мудрый прихожанин сыграл ключевую роль в жизни Эмилио и Элизы, было неизбежно, что эти два молодых, ранимых человека начнут проводить время в обществе друг друга. К счастью, отец Георгий мог внимательно следить за молодыми и наставлять их в принципах жизни, посвященной Богу и только Богу. Возможно, тот факт, что отец Георгий был слишком близок к ситуации, закрыл ему глаза на истину. Возможно, именно его глубокая любовь к двум молодым людям заставила его игнорировать знаки. Какой бы ни была причина, для него все равно стало огромным шоком, когда он столкнулся с правдой, с которой, скорее всего, надеялся, что ему никогда не придется столкнуться. Охранная компания, которая отслеживала записи с камер видеонаблюдения на территории церкви, принадлежала Фрэнку Мурильо. Фрэнк и отец Джордж были давними друзьями, и у проповедника было очень мало людей, которым он мог бы так безоговорочно доверять. Когда отец Джордж посетил семью Мурильо, он и его жена Лилиан позволили этому священнослужителю на короткое время расслабиться и просто побыть человеком с уязвимостью и глубокими личными эмоциями. Когда Фрэнк позвонил отцу Джорджу в то роковое утро, было ясно, что в его голосе слышится страдание. Ему нужно было срочно встретиться с уважаемым прихожанином, но он попросил, чтобы они встретились в офисе охранной компании, чтобы вместе посмотреть кое-какие кадры. Отец Джордж был удивлен. В последнее время не было краж со взломом, и все казалось в порядке. Но Фрэнк настаивал на том, что то, что он увидел на видеозаписи церкви, было тревожным и могло нанести серьезный ущерб вере и прихожанам. Со страхом и тяжелым сердцем отец Джордж преодолел это расстояние до города. Он знал, что должно быть что-то серьезное, если Фрэнк не мог говорить по телефону. В глубине души он задавался вопросом, запечатлели ли камеры лицо кого-то, кто был ему глубоко дорог и кто был вовлечен в какое-то зловещее поведение. Отец Джордж знал, что это ни к чему не приведет, и все же у него не было возможности остановить свой разум от прокручивания возможных сценариев. Фрэнк попросил своего дорогого друга сесть и закрыть дверь его кабинета. Он даже опустил жалюзи, чтобы убедиться, что разговор, который они собирались провести, был полностью приватным. Там, в безопасности своего бизнеса, Фрэнк предупредил отца Джорджа, что то, чему он собирается стать свидетелем, скорее всего, оставит его опустошенным и обезумевшим. Фрэнк тщательно собрал единственное видео, содержащее фрагменты движения в церкви, за период примерно в 2 месяца. Хотя всегда существовала очень малая вероятность того, что видеозапись будет неправильно истолкована, вряд ли возникали какие-либо сомнения в том, что происходило в церкви, когда священник не смотрел. Что больше всего беспокоило, так это то, что отец Джордж понятия не имел о ситуации. Будь он немного бдительнее, он, возможно, потом обратил бы внимание на предупреждающие знаки, и всего этого можно было бы избежать. Когда отец Джордж ехал обратно в приход, по его щекам текли слезы. Он испытывал смесь эмоций. С одной стороны, он чувствовал ответственность за то, что произошло, с другой стороны, он чувствовал себя обманутым и безумным. Но было также странное чувство облегчения. Он с трудом мог объяснить,
Неужели его подсознание все это время знало, но просто мешало ему взглянуть правде в глаза? Когда отец Джордж въехал на церковный двор, Эмилио стоял у ворот и с торжественным выражением лица помахал ему в знак приветствия. Отец Джордж велел ему пойти подождать в церковной канцелярии. Эмилио склонил голову и молча пошел туда, куда ему было велено. Это был самый трудный разговор, который был у отца Джорджа в его жизни. Он не отрицал того, что видел, но все же спросил Эмилио, правда ли то, что показали кадры с камеры. Низко опустив голову, Эмилио признался в своем грехе. Но прежде чем он успел что-либо пояснить, отец Джордж рявкнул на него, чтобы он покинул помещение. Он не мог поверить, что его любимый ученик предал его таким скандальным образом. Условия для того, чтобы Эмилио не исключали из церкви, были ясны. Он должен был немедленно уйти, ни с кем не попрощавшись. Его переведут в отдаленную общину и запретят когда-либо снова вступать в какие-либо контакты с кем-либо из этого прихода. У Эмилио не было другого выбора, кроме как принять условия. Он был убит горем, потеряв своего наставника и отца, но он знал, что совершил ошибку и был готов заплатить за это. Эмилио собрал свои вещи и забронировал отель в городе, чтобы провести ночь. Отец Джордж был опустошен, но сейчас было не время думать о том, что он чувствовал. Был еще один человек, который запутался во всей этой неразберихе, и он не знал, что с этим делать. После долгих размышлений он решил поговорить с сестрой Агнес. Она отвечала за монахинь в приходе и знала бы, что делать лучше него. Разговор с сестрой Агнес был трудным, но отец Джордж предоставил монахиням разобраться в ситуации. Когда Элиза проснулась на следующее утро, ее вызвали в кабинет сестры Агнес и попросили объяснить, почему они с Эмилио несколько раз в неделю тайком покидали территорию церкви посреди ночи. Вместо того, чтобы молиться и заниматься, как предполагалось, они также были замечены вместе входящими в ее спальню. Сестра Агнес объяснила, что Эмилио отослали далеко и что она раздумывала, поступить ли так же с ней, но сначала она хотела узнать правду. Элиза чуть не упала в обморок, когда услышала, что Эмилио уехал. Она расплакалась, когда поняла, что он принял на себя основную тяжесть их наказания, чтобы защитить их маленькую тайну, и умоляла сестру Агнес передумать. И когда она, наконец, рассказала монахине всю правду, сестра Агнес не смогла удержаться от лающего смеха. Монахиня вызвала отца Джорджа к себе в кабинет и попросила Элизу еще раз рассказать ее версию этой истории. Когда отец Джордж понял, что жестоко ошибся, он вскочил в свою машину и помчался в отель, в котором остановился Эмилио. Бедный священник не заслужил ни капли наказания, которому его подвергли. То, что рассказала Элиза, не соответствовало тому, что он подозревал. Оказалось, что двое молодых людей действительно тайком выбирались из дома по ночам, но для того, чтобы посмотреть выступление каких-то живых музыкантов в местном баре в городе. Они играли хэви-метал, и каким-то образом Элиза увлеклась этим жанром. Настолько, что она пренебрегала своими ночными молитвами. Образование, которое она получила до сих пор, убедило ее в том, что она грешит, просто слушая это. Она доверилась Эмилио, и он доказал ей, что то, что она делает, безвредно, отправившись с ней в бар. И после таких вечеров они запирались в комнате Элизы, чтобы послушать еще немного музыки, не подозревая о камерах, следящих за каждым их движением. Эмилио знал, что такое поведение не заслуживает наказания, но он все равно предпочел сохранить молчание своего друга. Элизу уже предал важный мужчина в ее жизни, и он не будет вторым. Отец Джордж принес ему глубокие извинения. Мальчик был милым и заботливым, и именно таким человеком, которого он хотел бы однажды возглавить в своем приходе. На данный момент они будут работать над тем, чтобы отличать греховное поведение от слегка необычных страстей. Следующим вечером отец Джордж присоединился к Эмилио и Элизе в баре, и все трое вместе спели под музыку, которую она так любила. Какое шокирующее недоразумение! Принял ли отец Джордж правильное решение?